Привет, я Стас Давыдов. С 8 марта! Женщины и личинки женщин. Сегодня 9, скажешь ты. Поздравлять девушек с 8 марта, 8 марта — это мейнстрим. Так что всем любви, всем добра и воздушных шлепков по попкам. А заодно и мужиков с днем конца женского дня. И по этому поводу видео про настоящего мужика, который прислал Гизмо. Virtually upset. He poked himself in the eye. But does he mind? No, does he? Look at that smile. Absolutely delighted. Никто не понял, в чем дело, да? Этот мелкий, простите, мужик только что очень радовался за свою команду, потом ткнул себе пальцем в глаз, а потом опять очень радовался за свою команду. Вот так выглядит настоящий мужчина. А ты, сосунок, из-за пропущенного фрага ноешь. Слышал я историю про мальчика, который перед футболом не постриг ногти. Зато у этой команды теперь есть болельщик-пират. Да ему в глаз рояль можно засунуть, он не заметит. Хотя тут можно и усомниться в его мужественности. Ну, суперспособность невозмутимо пихать себе в глаза всякие причиндалы в основном женская прерогатива. Так что, скорее всего, он просто маленький мазохист. Тыкает в себя и радуется. Ну, так ведь все мазохисты делают. Я мазохист, и это задевает мои мазохистские чувства. Но я не то чтобы против. Если смотришь видео с большим количеством народа, всегда обращай внимание на задний план. И в этот раз задний план не подвел. Вот здесь, слева. Либо он видит мертвых людей, либо просто как-то по жизни не получился. Зато он смотрит такой на свою фотку в новом паспорте и... О, классно вышел. И это хорошо. В общем, сейчас это видео разлетается по Рунету и имеет кучу перезаливов. А все дело в том, что в Казахстане на лыжном фестивале вместо гимнов случайно включили какую-то другую композицию. 6-й фестиваль лыжного вида спорта Костанайской области объявляю открытым. Сомнение на флаг Республики Казахстан. Звучит гимн Республики Казахстан. Эй, правда, гимн выключили, а включили какое-то дерьмо. За эту лажу звуковика по лыжне хорошенько покатают, я так думаю. А, это дерьмо и есть гимн Казахстана? Да ладно, не переживайте, с гимном в целом-то всем странам не особо повезло. Действительно, лучше уж Рики Мартин. Не порнуху включили, и на том спасибо. Звучит гимн Республики Казахстан. Ох и подставили вы меня. Винампушка да с шафлушкой. А запускали бы с кассеты, такого бы не произошло. Зато мы стали свидетелями замечательного синхронного фейспалма. Ребята, лицо чуть выше. Но вот этот мужик быстро исправился. От всего сердца фейспалм. Не, а я бы на месте казахов все же задумался о смене гимна. Thank you so much for everything. God bless you all. И это хорошо. Третье видео прислал мистер Владк. И если рядом с вами есть слабонервные домашние животные, то лучше прогоните их. А хотя они и сами сдриснут, животные же ненавидят ультразвук. Нет, птичка не проглотила свисток. Колибри тоже храпят. А ты думал, это вот так должно звучать? Не, так только я храплю. А колибри снится, как она бомбит Японию, например. Дамы, вы по-прежнему считаете, что мужики противно храпят? Так и хочется эту маленькую клизму сжать, чтобы она последний раз свистнула и заткнулась. Не могу понять, как это видео набрало больше 1 миллиона просмотров за неделю. Просто птица храпит на птичьем языке. Вот же вы любите умиляться всякой фигне. Не ори на меня! Вот, а если вы не можете понять, что за странный звук на фоне и не спит ли птичка в миксере, то не переживайте, это просто камера увеличила чувствительность микрофона. А спит она, походу, и правда в миксере. И это хорошо. А вопрос прислала Мини559.
Мини 559. Чтобы получить футболку, проверь свою личку на ютубе. А как ты вызываешь новый выпуск This is хорошо? А как ты вызываешь новый выпуск This is хорошо? Свои интересные ответы оставляйте в комментариях здесь на ютубе. На этом все, с вами был Стас Давыдов, подписывайтесь, ставьте лайк, а видео на обзор присылайте вот сюда, в раздел на обзор. Итак, а почему у них уже лето? Кто залезает ментам на машину? Голый мужик! Кто демонстрирует всем свои яйца? Голый мужик! Кто залезает ментам на машину? Голый мужик! Кто демонстрирует всем свои яйца? Голый мужик! Голый мужик! Голый мужик! Голый мужик! Голый мужик! Ну так мне неудобно, у меня так мне...